При выборе вентилятора для шахты ключевым параметром является воздушный поток, производительность. Он должен соответствовать объему выработки и количеству рабочих. Например, для среднего участка длиной 500 метров с 20 работниками обычно требуется 3-5 мецоблефурсенков. Decent Machinery предлагает интеллектуальные системы регулировки скорости, которые автоматически адаптируются к изменениям условий в шахте, обеспечивая стабильный воздухообмен при минимальном энергопотреблении. Наши вентиляторы проходят тестирование в реальных условиях для гарантии точности расчетов. Помните, недостаточный воздушный поток опасен для здоровья персонала, а избыточный ведет к перерасходу энергии. Мы поможем подобрать оптимальное решение для вашей шахты.